приветствую на своем канале. Эту работу мы с вами делали. Но вы пишете в комментарии, что сюда рамка не подходит. Мне проще купить рамку. И я сейчас буду делать работу. Она будет размером, как эта картина. Выкроила полотно и флизелин. Флизелин клеевой стороной кверху. Выкроила вровень. И теперь я стараюсь использовать все вот эти вот ненужные обрезки. Это у меня мебельная ткань бежевого цвета. И я прям по лицу слегка карандашом рисую крышу. Крыши могут у нас быть разные. Вот так нарисовали. И теперь вырезаем. Вот кусочек джинсы. Он буквально 5 сантиметров. Крыша. Покат с двух сторон. Я просто накладываю на джинсу и вот так отрезаю. Вот моя крыша. Это также остаток ткани. Делаю подлинней немножечко. Делаю пометку. Здесь немножечко наверх прибавляю, чтобы у меня был нахлест. И вырезаю. Вот и все. Примерно вот так будут выглядеть домики. Немножечко в другом порядке. Но я их сейчас убираю, потому что делаю фон. Чтобы они не потерялись. Никакая деталь. Я их скалываю булавками. Вот так. Вот елка. Ничего не черчу. Беру материал. И просто вот так вот немножечко срезаю серединочку. Побольше, поменьше. Вот она макушечка. И пошла в другую сторону. Ветви у елки все разные. Какая побольше, какая поменьше. Потом я буду нитками делать снежок. Вот она наша еще одна елочка. Также дерево. Это ствол. Также ничего не рисую. Поворачиваю. Немножечко здесь срезаю. Я думаю, что вам видно, как я это все делаю. Ну, для удобства можете и нарисовать, конечно. Зима, нам нужны голые ветки. Если лето, то сюда вы приделываете листву потом. Листва тоже произвольно отрезается и вырезается. Ну, как-то так. Так вам не видно. Сейчас дорезать буду. Вот мое дерево, что я сейчас вырезала. И вот смотрите, вот такие низкие, вот такие маленькие неудачные, они также нам пригодятся. Вот эти обрезки тоже не выкидываем, они нам тоже пойдут на пиццу. Вот такой у меня синюшный фон. Небо до конца не доделывала. Сейчас я размещаю домики и, может быть, где-то что-то надо пододвинуть и убрать. Вот из этих лоскутов мелочевка, да, можно сделать трубу домиком. Из кучки синтепона можно сделать дымок. Вот так вот, допустим, скрутить или сделать кучкой. И вот так вот пустить. У нас же зима. У нас с вами зима.
но здесь не хватает снега. Что-то у нас вырисовывается, не правда ли? В домиках не хватает окошков. Если я всегда вырезала квадратик и вовнутрь вставляла ткань, то сейчас я буду наверх накладывать окна. А окна делаем из контрастной ткани. Окна также можно и вышить. Используем все лоскуты, все вот такие ненужные обрезки. Вот наши и окошки получились. Маленькие квадратики, прямоугольнички. Большое вам спасибо, девчонки, кто мне сказал: сделайте, пожалуйста, зимнюю пиццу. В планы она мне не входила, но все-таки я вот и решилась. И даже не жалею об этом. Спасибо. Вот обрезки от рыбы. Видите, вот эти треугольники, из них можно сделать полукруглые окна. Вот этот угол я просто срезаю. И посмотрите, какая маленькая чупушная окошечко получается. У нас с вами окна поверх ткани, и к флизелину они не приклеются. Клеим на клей-карандаш или на паутинку. Вот этот вот снег я тоже приклеиваю на клей. Это у меня лен, настоящий лен, еще СССРовский, 81-го года. Про лен наврала. 89-й год. Сейчас вспомнила. Может быть, не к месту, но я здесь сделала птиц. И одна сидит на ветке. Также у меня есть обрезка от рыб. Вот они, гирлянды. И здесь вот такие, как треугольники. Сейчас я вырезаю ее по прямой. Отрезаю вот эти гирлянды, но вот эти палочки я оставляю. На мостике начала вырезать перила, но взяла неправильное направление. Видите, сделала прямо. Хорошо, что у меня позволяет ткань, сделала наискосок. И вот так это будет выглядеть. Здесь вот эти сваи, они тоже расположены неправильно. Они должны быть чуть-чуть на уголок. Как-то много ткани. А подобрать, вот именно, чтобы был контраст, чтобы был перепад, очень даже, могу сказать, сложно. Сейчас сюда подкидаю немножечко снежка. Девчонки, кто впервые на моем канале, мои старые зрители, постоянные зрители знают, что у меня нет тормозов. Когда у меня перебор, и все равно я все это леплю, вы привыкните ко мне. Как-то так. На этом я заканчиваю с этим делом, но мне не нравится мост. Я сейчас уберу вот эти лоскуты и попробую накрыть белым фатином. Ну вот, мне кажется, мост уже поприличнее, но все равно он какой-то чудной. И мне было жалко вырезанную елку. Я ее сюда поставила. Хотя, видите, они рядышком вместе. Так не должно быть. Но больше мне ее некуда пристроить. Конечно, елку можно перенести сюда, но вот эта часть, она уйдет под рамку. Картина получается в синих тонах, но я не буду использовать белый фатин. Я возьму голубой. И она у меня еще будет голубей. Прежде чем покрывать верх полотном, этим фатином или органзой, вы должны обязательно ее прогладить слегка теплым утюгом. Если вы верх будете делать фатином, он весь разный. Я когда использую сетку или фатин, как для свадебных платьев, он не тянется. Но вот этот вот голубой, посмотрите, он вот в разные стороны. Я не знаю, как я буду его стягать. Сейчас отпарила мокрой марлей, горячим утюгом, вот так прикладывая, и потом я уже отглаживала, отутюживала. И все элементы, какие у нас не приклеены или приклеены, фиксируем булавками. Когда фиксируете булавками, старайтесь зацепить сразу несколько элементов и тщательно это все закреплять. Если вы какой-нибудь маленький
элементик, деталечку не захватите, ладно, это будет снег. Он ускочит, да пусть ускочит. А вот если у вас ускочит окно, тогда вы берете булавочку, вот так подцепляете через сетку и фатин и на место подгоняете. Все, зафиксировала булавками. Когда вы фиксируете свои детали, не забывайте, по периметру вы тоже располагаете булавки, чтобы у вас ничего не отодвинулось, не съехалось. Вот я натянула фатин, все, он у меня зафиксирован. По поводу моста. Немножечко отрезала я все-таки сваи. И сейчас смотрю, мост какой-то он незаконченный. Незаконченный, что с этой стороны у меня нет перил. Но раньше тоже было с одной стороны перила, а там обрыв и речка. Теперь стежка. Кто не умеет или только пытается научиться стегать на свободной ходовой, вот такая лапка. Меня просили показать, как она ставится, но время сейчас много. Если до завтра останется эта работа, то я вам покажу в этом видео. Если нет, то выйдет отдельное видео по нескольким лапкам, потому что здесь показывать буквально 1 минута. Просто на простом ходу, без свободной ходовой, вы прошиваете волнистыми какими-нибудь линиями, клеточками, этими квадратиками. Ваша основная задача захватить все вот эти вот детали, прошить, чтобы они были прошиты и со временем никуда не ускакали. Если это будет какая-нибудь наволочка, подвергаться будет стирке, обязательно хорошо делайте стежку. Ну а на свободной ходовой здесь вариантов много. Опять же, вы можете делать стежку по элементам, меняя цвета. Можно одной ниткой или, допустим, вот речка, голубой ниткой мост, там это одним рисунком. Смотрите, как вам интересно, как вам больше нравится и как вы умеете. Видео, конечно, получилось длинное, но плюс то, что здесь все в одной части и не раскинуто на несколько частей по 20 минут, как у некоторых блогеров. Такая синенькая картина у меня получилась. В основном я все обшивала зигзагом, где несколько раз, где туда-сюда, где у меня одна строчка. Конечно, сюда вот на этот домик просятся белые окошки. Очень он блеклый. Елки прошивала простой строчкой, просто делала как веточки, кое-где пустила снег. Ну, как бы ярко и красиво получилось, но все такое синенькое. Эта елка у меня немножко халтурная, но она будет у меня под рамкой. Ну и немножечко неровно у меня здесь строчки. Но в целом мне все нравится. И получается по картине, что это вечер. Абсолютно не день. И я хочу спросить у вас. Вот луна, месяц. Что мне сюда добавить? Как вы знаете, что когда месяц нарождается, всегда надо начинать дела, и всегда у нас будет прибыль. Пусть будет это первый вариант, допустим, а вот так будет второй вариант. Что вам больше нравится? Напишите мне в комментариях. Как-то и мост смотрится симпатично. Я не могу сказать, что он страшный. Единственное, я же пускала здесь дым. Синтепон прилип, его практически не видно. Я сняла видео про лапку, про стежку, но в это видео я решила его не вклеивать. Будет еще дольше, на 2 минуты. А теперь посмотрите внимательно на эту работу и на эту. Это бисер. Я хотела сделать прототип, но тут формат побольше, здесь и церковь, и здесь чуть-чуть по-другому. Я добавила еще дома, тот же мост, тот же речка, суша. Вот посмотрите, 2 работы почти что одинаковые, но абсолютно разные. По-другому все выглядит. Пишите комментарии, что мне делать с луной, с месяцем, да и вообще пишите комментарии, а также подписывайтесь, жмите колокольчик. Я рада новым гостям и друзьям. С вами была Валентина. Пока-пока.